Приветствую вас, коллеги! Я дал машиностроению десятилетия и скажу вам так. Термическая обработка – это момент истины. Это та самая доля секунды, когда кусок мягкого железа либо обретает несокрушимую мощь, либо превращается в бесполезный, хоть и очень дорогой, металлолом. Образование трещин при закалке – это не случайность, это суровый приговор за нарушение физических законов. Но знаете ли вы, какая именно невидимая глазу ошибка способна убить массивную деталь в первую же секунду ее охлаждения? Чтобы понять это, давайте заглянем в саму суть стали. Закалка – это не просто охлаждение, это жестокая битва термодинамики. Когда аустенит превращается в мартенсит, кристаллическая решетка перестраивается, и металл стремительно увеличивается в объеме, вплоть до 4%, а это, скажу вам, немало. Вы только вдумайтесь, деталь буквально распирает изнутри с колоссальной силой. Это бездиффузионное превращение создает высочайшую твердость. Но как именно эта битва внутри решетки порождает бомбу замедленного действия, способную разорвать сталь на куски? Вся проблема кроется в напряжениях. При закалке на деталь одновременно действуют термические напряжения, когда поверхность сжимается от резкого охлаждения, и структурные, когда сердцевина начинает расширяться при переходе в мартенсит. В итоге мы получаем переплетение векторов. Снаружи металл сдавлен силой до 1200 мегапаскалей, а внутри растянут. Пока этот баланс сохраняется, деталь живет. И вот тут на сцену выходит первая, самая нелепая, пожалуй, и распространенная ошибка новичков в производстве. Острые углы, грубые переходы диаметров, глубокие шпоночные пазы – это настоящие концентраторы разрушения. В этих местах возникает сложное трехосное растяжение. Сталь здесь полностью теряет свою способность к пластической деформации. Она не может куда-то подвинуться, чтобы сбросить это напряжение. Малейший перепад температуры и острый угол работает как клинок, разрывающий металл. Ну что, если я вам скажу, что 100-килограммовую деталь может разрушить абсолютно невидимая глазу мелочь? Обычные следы, к примеру, от резца или фрезы или грубого абразива в 3660 грит, кстати, грит означает количество абразивных зерен на квадратный дюйм. Для мартенсита такая микроскопическая царапина – это готовый очаг разлома. Если перед термообработкой не довести поверхность хотя бы до 120-220 грит и не скруглить грани, мы сами создаем идеальный старт для трещины. Мы думаем, что калим сталь, а на самом деле мы взводим курок. Однако даже идеальная зеркальная геометрия не спасает, если мы совершим вторую фатальную ошибку еще до начала охлаждения. Я говорю про перегрев. Повышение температуры или слишком долгая выдержка заставляют зерна аустенита бесконтрольно расти. Крупное зерно означает пониженную энергию связи. Когда в таких гигантских зернах рождаются длинные, как сабли, иглы мартенсита, сталь становится невероятно хрупкой. Инженеры называют такую сталь пережженной. Изделие может сломаться просто от падения на пол. Но есть еще один скрытый враг при нагреве, который действует как настоящий невидимый паразит. Это обезуглероживание. Если греть сталь без защитной атмосферы, углерод выгорает с поверхности. Поверхность теряет свойства, ее объемное расширение меняется. В итоге, когда сердцевина распухает, обезуглероженный слой не может за ней поспеть и покрывается мельчайшими невидимыми глазу сеткой трещин глубиной до пары миллиметров. Вы достаете деталь, она блестит, но внутри она уже мертва. И все это подводит нас к третьей ошибке, где счет идет буквально на доли секунды. Выбор закалочной среды. Бросить легированную и высоко легированную сталь в ледяную воду – это профессиональное самоубийство. Охлаждение проходит 3 стадии – от паровой рубашки до пузырькового кипения и конвекции. Вода дает экстремальный шок именно там, где сталь уже хрупкая. Жесткий гидроудар рвет металл на куски, тогда как масло или полимеры
отработали бы более мягко. Но знаете ли вы, на какой именно секунде деталь гарантированно разрывает на части? Мы это точно выяснили. Современные методы акустической эмиссии позволили инженерам послушать, как говорят, закалку. Оказалось, что деталь трещит не в момент максимального перепада температур. Для многих стали разрыв происходит ровно на 11-15 секунде охлаждения. Именно тогда мартенситный каркас окончательно теряет пластичность и ломается под натиском внутренних сил. Это чистая механика разрушения. Давайте посмотрим, как именно выглядят эти шрамы на теле металла. Классика жанра. Продольные трещины. Они рассекают ось от поверхности до самого центра вдоль всей длины детали. Они возникают при полной сквозной прокаливаемости. Когда структура начинает расширяться изнутри, она создает мощнейшее тангенциальное напряжение на поверхности. Внешний хрупкий слой мартенсита просто не выдерживает, и деталь лопается по шву, как переспелый арбуз, если его уронить. Но это лишь один тип разрушения. Следующий бьет по самым массивным деталям. Поперечные трещины часто губят огромные упаковки, разрывая их перпендикулярно оси. А вот дугообразные трещины прячутся внутри, огибая отверстия или острые углы. Они появляются, когда мы пытаемся поверхностно закалить глубокие слои, оставляя сердцевину мягкой. На границе этих слоев металл рвет по дуге из-за разницы в объемах фаз. Но есть еще один тип дефекта, при котором металл буквально сбрасывает с себя эту кожу. Мы говорим про отслоение. Представьте зубчатое колесо, с которого после поверхностной закалки слезает толстая корка металла. Это результат биаксиального сжатия на поверхности и растяжения в глубине. Поверхностный слой хочет расшириться, но его держит база. В итоге трещина идет параллельно поверхности, срезая слой целиком. Все это страшно, но четвертая ошибка – это настоящая русская рулетка для любого производства. Но этой рулетки можно будет избежать, если вы ознакомитесь с моими закрытыми материалами на Boosty. Переходите, там много интересных видео, ссылка будет в первом закрепленном комментарии и в описании. Да, мы говорим про задержку отпуска. Запомните золотое правило. Отпуск должен следовать немедленно после закалки. Вынули из бака сразу в печь. Если оставить деталь на столе на 4 часа, процент браков залетает аж до 35. Металл находится в диком нестабильном напряжении, которое ищет выход. Деталь может просто взорваться лежа на стеллаже, пока вы пьете кофе. Но почему эта бомба взрывается не сразу? Дело в одном коварном структурном элементе. Имя этого элемента – остаточный аустенит. После закалки от 10 до 30% этой мягкой фазы остается запертой между кристаллами мартенсита. При комнатной температуре этот аустенит медленно, часами превращается в мартенсит, увеличиваясь в объеме. Это внутреннее распирание складывается с уже существующим напряжением, превосходит предел прочности в 600 мегапаскалей, и сталь просто лопается. Но даже если вы идеально провели и закалку, и отпуск, деталь все равно может погибнуть из-за пятой ошибки. Грязный металл. Если внутри стали остались неметаллические включения, сульфиды или оксиды, они работают как микроклин. Если есть химическая ликвидация или скопление водорода, образующиеся флокены, термист просто обречен на ошибку. Разные зоны детали будут расширяться по-разному. Это в принципе такой термический хаос, который невозможно контролировать никаким охлаждением. Давайте я вам покажу реальный пример завода, где эта ошибка обошлась в колоссальные деньги. Вал огромного редуктора горячей прокатки. Он должен был служить 50 тысяч часов, но сломался через 15 тысяч, остановив весь прокатный стан. Анализ излома показал классическую усталость металла. Но откуда она взялась? Вот вопрос. Усталость началась от микротрещины в остром углу шпоночного паза.
образовавшийся еще при закалке из-за концентрации напряжения и наличия неметаллических включений. Незаметная ошибка термиста разрушила весь механизм. Как же нам предвидеть такие катастрофы сегодня, не ломая тонны металла и не останавливая производство в самый неподходящий момент? Сегодня мы больше не гадаем на кофейной гуще. Инженеры используют цифровые двойники и методы конечных элементов. Они научились моделировать такой так называемый трип-эффект – пластичность, наведенную фазовыми превращениями. Теперь программы заранее рассчитывают, где напряжение превысит предел с поразительной точностью. Инженер может виртуально менять режимы и спасать реальные детали еще и до их создания. Но можно ли вообще избежать жесткого водяного удара и при этом получить идеальную твердость на сложнейших сплавах? Ответ – да, можно. Для авиационных подшипников из сложной стали М50 сегодня применяют закалку в потоке азота высокой скорости. Это устраняет пузырьковое кипение и сглаживает термоудар. В результате на поверхности формируется равномерное сжимающее напряжение около минус 800 мегапаскалей. Это идеальная броня против трещин и усталости. А если я вам скажу, что уже появилось будущее, где мы можем лечить эти трещины прямо внутри уже поврежденного металла. Фантастика становится физикой. Это технология электроимпульсной обработки. Если пустить через лопнувшую деталь сверхмощный импульс тока, он сконцентрируется прямо на острие трещины. Возникает локальный джоулев нагрев. Концы трещины сплавятся и буквально свариваются, заживляя повреждения внутри стали. Механические свойства детали полностью восстанавливаются, и это подводит нас к главному правилу термиста, которое вы должны усвоить раз и навсегда. Термическая обработка больше не является шаманством или слепой удачей. Это строгая и прецизионная наука. Принимая механику разрушения, уважая термодинамику и не допуская фатальных сбоев в геометрии и времени отпуска, мы берем стихию под полный контроль. Вы инженеры, и в ваших руках металл должен становиться совершенным, а не каким-то куском ненужного металлолома. Учитесь, моделируйте, и пусть в ваших цехах никогда не звучит хруст закалочных трещин. А у меня на этом все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, переходите в Boosty, там много интересного. И всем добра. Пока-пока.